Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Останнім часом ми бачимо, що на вулиці хапають вже ну, просто всіх без розбору. Питання: навіщо це роблять, якщо в нас армія заповнена? Питання, яким задається, ну, мабуть, мабуть, кожен з нас. І відповідь, виявляється, є. І вона дуже проста. Тому що на фронті по різним оцінкам від 150 до 400 тисяч людей. Менше. На линии соприкосновения меньше. Почему вот этот огромный резерв, который уже есть в армии? Я лично знаю несколько человек, которые служат в армии не, даже не с 2022 года, которые служат в армии с 1998 года. Вот мои... и они до сих пор не были на фронте. Так я вам скажу, офицерский состав не воюет. Профессиональные офицеры, профессиональные военные, они не воюют на свою это люди, которые призваны. А мобилизованный человек через три недели часто на фронте погиб. Таких историй тоже массово знаю. Смотрите, у меня лично, более того, вот сейчас, я, кстати, пользуюсь случаем, заявляю об этом в прямом эфире, потому что я не знаю, как получить реагирование на эту проблему. У нас есть учебка Десна в Черниговской области. Ведущая в Украине. Ведущая в Украине. Там очень много самоубийств. И там очень много случаев, когда ну вот, призвали человека, он умер, сердечный приступ, или еще что-то, mm -hmm. или еще что-то. На самом деле, насколько мне известно, я не констатирую, я говорю, насколько мне известно, исходя из тех обращений, которые ко мне поступают, что всех, кого не принимают, э, как сказать, часть части нормальной учебки, всех принимают там. Mm -hmm. И там отношение к К людям, як к животным. Это І то, мне кажется, к собакам, наверное, человек лучше мабуть, знаєте, хай Бог милує, якщо вже навіть про це відкрито каже депутат, що до людей відносяться в учебці як до тварин. І то ж, мабуть, не тільки в одній цій учебці, мабуть, ж є і інші учебки, де ось так просто про цю, мабуть, там добре відомо. Ну, це що, це ось те, до чого ми зараз дійшли? Тоже в этой же Десне есть госпиталь. Госпиталь вот у меня было вчера буквально заявление: Мама просит помочь, потому что сын сгорает от воспаления легких. Их там нормально не лечат. Причем обращение, потому что нормально не лечат в госпиталях, их тоже очень много. Очень много разных: Харьковская область, Одесская область, Николаевская область, именно Черниговская область. То есть вопрос, но госпиталь это та же военная часть, и отношение к военным там, ну извините, но тоже же ну это, это наши люди, это наши ребята, это, ну знаете, как пережить фронт и умереть от воспаления легких в госпитале. Знаєте, останнім часом дуже часто чую про те, що військових назад відправляють на фронт недолікованих, тобто з ті, які там були поранені, чи якісь були там захворювання і так далі. Тобто, відправляють недолікованих, і це дуже велика проблема. Ну на жаль, цю проблему ніхто не вирішує. А далі ще цікавіше проблема не в тому, що существують проблеми. А проблема в том, что при наличии этих проблем, о которых озвучили, которые изучили, которых подали к решению, их никто не хочет решать, потому что на этом зарабатываются деньги. На крови зарабатывают деньги. И всем все равно. А как зарабатывают деньги на крови? Ну, я же вам рассказываю. Требования, вымогательства денег Военно с военных, военнослужащих. С военнослужащих. Сбросы на все что угодно, да? Конечно. Не, не сбросы. Это просто вот на карточку можешь. Сейчас а... многие, ну совсем глупые, они на карточку собирали деньги. Угу. Жен, родственников, либо кого-то из военных одного выбирали угу. на его карточку деньги собирали. Поумнее налич... наличными собирают. Вот кто-то дома себе строит, покупает на родственников и так далее. Кстати, я думаю, что нам будет очень интересно потом проверить, откуда появлялись у военных и их родичей дома, квартиры, машины, АЗС. Кстати, АЗС это популярная тема, потому что пока Машина везет топливо на фронт, она может где-то его частично слить по дороге. Ну, ну и на... выпарить, испариться может быть часть этого топлива. Ну да, да. мыши как мыши съели да. э, э, запасы. Собираются солдат, что еще? Э, ну некоторые издеваются. Это выбивают просто деньги частей. Ну, да. а вот просто есть, где просто вот не нравится он, или как, там кто-то не выполняет приказ, абсолютно глупый приказ. Mm. Кто ты такой, да? начинает. Как там, еще? Ведь... А, еще? А, как вопросы как? с ТЦК, да, с призывом, вопросы с ВЛК, вопросы с медициной, ну, вопросов масса. С, с писанием, Со списанием. Со списанием. Списаться сейчас на э, грани невозможного. Знаете, это выглядит как... Як... Білет просто в один кінець. Запрошення в один кінець. Бо назад вийти ну, майже неможливо. Людина йде служити, а як назад? Як назад повернутися додому? Ось три роки три роки воюють хлопці, чоловіки, де закон про демобілізацію. Його нема. І його не буде. Принаймні навіть не намічається цей закон навіть. Тільки балачки одні. Ми чуємо про побори від тих же командирів. А якщо брати вище, ну які заробляються гроші на крові, навіщо далеко ходити? На тих же продуктах для військових? Скажу, ми ж, діяли експертизу в Національній академії сухопутних військ. масло не масло, а сир не сир. Мы это делали, ну вот, возьмите. Mm -hmm. И что, ткачука притянули к ответственности? Ну, потом я видел публикации, что скоро такая пересекая. Так она, это же она, нормально. Она мешает она мешает обороне страны. Да. Она, да. Потому что она проверяет бесскусскую сухопутную академию. Руслан, я честно скажу: когда я такое читаю или вижу, я говорю: спасибо, мальчики, что тратитесь, не забывайте. Значит, я все делаю правильно. Я вообще думаю, что это система, которая создана. Она осознанно, создана, она осознанно создана по умолчанию для генерирования коррупционных потоков. Потому из-за этого у нас отсутствует закон о демобилизации, из-за этого у нас нет экономического бронирования, из-за этого у нас нет прозрачных правил работы с ТЦК. Все сделано для того, чтобы те, у кого еще есть деньги, и шли договариваться. И генерировали сумасшедшие эти потоки. Отсутствие закона о демобилизации и отсутствие экономического бронирования – ключевая, я считаю, проблема СЗЧ. Ключевая. Если бы была демобилизация, не было бы такого количества СЗЧ. Люди 100%. знали бы, люди бы знали, что я отработаю какой-то срок Смотрите, и я уйду на, на гражданку. Очень часто люди попадают… Почему в апрель... тогда? Почему, почему это не создано? Почему государство не управляет эффективно войной? Потому что они в этом не заинтересованы. Почему? Хотя... За ними что придет, отцов придет. Если не... Они не... так не считают. Если не враг, то матрос железняк придет за ними. Они так не считают. Они считают, что все в их руках, что все uh -huh. схвачено, что все нормально, что им за это ничего не будет. Посмотрите, вот даже если э, перейти в другую часть, да, uh -huh. э, посмотрим, как применяется э, ответственность, да, командиров и расследования вот это внутри. Военных частей. Кстати, военная часть расследует сама себя до сих пор. Вот. И э, если где-то какой-то конфликт высшего командования с более низшим, или где-то какая-то неприязнь, или надо на кого-то повесить всех собак, всегда найдут Петю, да, или Васю, или Женю, или еще кого угодно, на кого это все скинет. То есть, простыми словами: полна безкарность, без полна безнаказанность. Що хочуть, те і роблять. Дуже багато хлопців, чоловіків загинуло. Хто буде нести за це покарання? От просто наостанок хочу сказати: Сашко, хто знає а... рибалку Олександр 27 грудня 2022 року, 25-та бригада, де В першому ж бою він загинув. Загинув не тільки він. Багато хлопців тоді загинуло. Дуже багато хлопців тоді загинуло. червоно побівка Цим ніхто не займається. Їх відправив туди командир. Командир, який сидів за 2 кілометри і навіть знать не знав, що там відбувається. Він відправив хлопців в поле оточення. Тобто, вже майже їх оточили тоді, і хлопці просто пішли на, вер... на вірну смерть. Командир загубив хлопців. І потім, після цього випадку, таких випадків потім ще було багато, де командир його просто перевели в іншу частину. Він не відповів ні за що. А хлопців вже нема. Коли вже настане справедливість і хто буде відповідати за смерть хлопців? Я вам скажу так: поки таке відбувається і нічого не міняється, то нічого хорошого чекати не треба. Ось вона правда. Дякую за увагу. Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, майой.